Не шепчитесь, пожалуйста, сейчас стихотворение про любовь будет. Я дважды пробуждался этой ночью и брел к окну, и фонари в окне, обрывок фразы, брошенной во сне, сводя на нет, подобно многоточию, не приносили утешения мне. Ты снилась мне беременной, и вот, проживши столько лет с тобой в разлуке, я чувствую свою вину и руки, ощупывая с радостью живот, на практике нашаривали брюки и выключатель. И придя к окну, я знал, что оставлял тебя одну, там, в темноте, во сне, где терпеливо ждала ты и не ставила вину, когда я возвращался перерыва умышленного. Ибо в темноте там длится то, что сорвалось при свете. Мы там женаты, венчаны, мы те, двуспинные чудовища, и дети, как оправдание нашей наготе. В какую-нибудь будущую ночь ты вновь придешь, усталая, худая. И я увижу сына или дочь, еще никак не названных. Тогда я не дернусь к выключателю и прочь, руки не протяну уже, не вправе оставить вас в том царстве теней, безмолвных перед изгородью дней, впадающих в зависимость от яви, с моей недосягаемостью в ней. Как-то так.